Где он? Где? Неужели его нет? Тяжелее, чем камни, я нес свою душу. Ах, давно, знать, забыли в этой стране про отчаянного негодяя и жулика-хлопушу. Смейся, человек, смейся. В ваш Курыстан засылаются замечательные разведчики. Был я каторжник и арестант. Был убийца и фальшивомонетчик. Но всегда ведь расставляет расплата капканы тернии. Заковали в колодки и вырвали ноздри сыну крестьянина Тверской губернии. 10 лет, понимаешь ли ты, 10 лет то стройчил я, то бродяжил. Это теплое мясо носил скелет на пщику, как пух лебяжий. Черт ли с того, что хотелось мне жить, что жестокостью сердце устало хмурится. Ах, дорогой мой, для помещика мужик, что овца, что курица. Ежедневно, молясь на заре, шел ты гроб, кандалы я сосал голубыми руками. Вдруг 3 ночи назад губернатор Реймсдорф, как сорвавшийся лист, взлетел ко мне в камеру. Слушай, каторжник, так он сказал, одному лишь тебе, поверю я, там в ковыльных просторах ревет гроза, от которой дрожит вся империя. Там какой-то мошенник, пройдох и вор, вздумал вздыбить Россию ордой грабителей, и дворянские головы сечет топор, как березовые купола в лесной обители. Ты, конечно, сумеешь всадить в него нож. Ха-ха, так он сказал мне, и за эту услугу ты свободу найдешь, и в кармане зазвякают серебро, а не камни. Уж 3 ночи, 3 ночи, пробираясь я сквозь мглу, я его тьму, я его ищу, его лагерь, и спросить мне некого. Проведите, проведите меня к нему. Я хочу видеть этого человека. Забыл немножко. Хорошо, кто знает, да? Жизнь — обман с чарующей тоскою. Оттого так и сильна она, что своею грубою рукою роковые пишет письмена. Я всегда, когда глаза открою, говорю, лишь сердце потревожь. Жизнь — обман, но и она порою украшает радостями ложь. Обратись лицом к седому небу, по луне гадая о судьбе. Успокойся, смертный, и не требуй правды той, что не нужна тебе. Хорошо в черемуховой вьюге думать так, что это жизнь — стезя. Пусть обманут легкие подруги, пусть изменят легкие друзья. Пусть меня ласкают нежным словом, пусть острее бритвы злой язык. Я живу давно на все готовым, ко всему безжалостно привык. Холодят мне душу эти выси, нет тепла от звездного огня. Те, кого любил я, отреклися, кем я жил, забыли про меня. Но и все ж, теснимый и гонимый, я, смотря с улыбкой на зарю, на земле мне близкой и любимой, эту жизнь за все благодарю. Дорогая, сядем рядом, поглядим в глаза друг другу. Я хочу под кротким взглядом слушать чувственную вьюгу. Это золото осеннее, это прядь волос белесых. Все явилось, как спасение беспокойного повесы. Я давно мой край оставил, где цветут луга и чащи. В городской и горькой славе я хотел прожить пропащим. Я хотел, чтоб сердце глуши вспоминало сад и лето, где под музыку лягушек я растил себя поэтом. Там теперь такая ж осень, клен и липы в окна комнат, ветки лапами забросив, ищут тех, которых помнят. Их давно уж нет на свете. Месяц на простом погосте, на крестах лучами метит, что и мы придем к ним в гости, что и мы, отжив тревоги, перейдем под эти кущи. Все волнистые дороги только радость льют живущим. Дорогая, сядь же рядом, поглядим в глаза друг другу. Я хочу под кротким взглядом слушать чувственную вьюгу. Ой ты, Русь моя родная, хаты в ризах образа, не видать конца, ни края, только синь сосет глаза.
как захожий богомолец, я смотрю твои поля, а у низеньких околиц звонко чахнут тополя, пахнут яблоком и медом, по церквам твой кроткий спас, и шумит за карагодом на лугах веселый пляс. Побегу по мятой стежке, на приволь зеленых лех, мне навстречу, как сережки, прозвенит девичий смех. Если крикнет рать святая, брось, Русь, живы в раю, я скажу, не надо рая, дайте родину мою. Эх, вы сани, а кони, кони, видно, черт их на землю принес. В залихватском степном разгоне колокольчик хохочет до слез. Ни луны, ни собачьего лая, вдалеке, в стороне, в пустыре. Поддержись, моя жизнь удалая, я еще не навек постарел. Пой, ямщик, в перекоротой ночи, хочешь, сам я тебе подпою. Про лукавые девичьи очи, про веселую юность мою. Эх, заломишь, бывало, шапку, да заложишь в оглобли коня, да приляжешь на сено охапку, вспоминаешь, как звали меня. И откуда бралась осанка, а в полночную тишину разговорчивая тальянка уговаривала не одну. Все прошло, поредел мой волос, конь сдох, опустел наш двор, потеряла тальянка голос, разучившись вести разговор. Но и все же душа не остыла, так приятны мне снег и мороз, потому что над всем, что было, колокольчик хохочет до слез. Можно я маленькое свое стихотворение? Экспромтом выдумал стихотворение. Стихотворение о том, как Есенин мог бы посмотреть на современный мир. Называется «Гладиатор». Ликует современный мир в сетях экранного безумства. И все же порождает он в минуты цифрового безрассудства. Быть может, Пушкина, Есенина, Толстого или кого-нибудь другого. Нет, никого подобных им не будет. В смартфонном хаосе весь мир теперь прибудет, рождая монстров цифровых. Какую-нибудь мерзость выскочит в эфир, и он облайкан, он уже кумир, и завтра у него в ногах весь мир. Души теперь не будет, будет гаджет, или что-нибудь еще погаджет. Все тащатся, все, блин, крутые, взвизгивают, вау! О, русский мой язык, какая же отрава все льет тебе, о, Боже, защити! Вчера зашел в вагон метро, расправил спину, и мне предстала современная картина. Они сидели молча в ряд, от женщин и мужчин и до юнца, и что-то гладят, гладят без конца, как гладили мы кошку и собаку, им не мешай, могут полезть в драку. Не видят женщину с ребенком, ни старушку. У них в глазах экран, в ушах заглушка. И свой, но виртуальный мир. Прости меня, Спартак, великодушно, что гладиатором я их окрестил. Спасибо. Спасибо. Снова пьют здесь, дерутся и плачут. Под гармоники желтую грусть. Вспоминают свои неудачи, проклинают московскую Русь. И я сам, опустясь головою, заливаю глаза вином, чтоб не видеть в лицо роковое, чтоб подумать миг об ином. Что-то всеми навек утрачено. Май мой синий, июнь голубой. Не с того ль так чадит мертвячиной над пропащую этой гульбой. Ах, сегодня так весело рос сам. Самогонного спирта река. Гармонист с провалившимся носом им про Волгу поет и про чека. Что-то злое во взорах безумных, непокорное в громких речах. Жалко им тех дурашливых юных,
что сгубили свою жизнь сгоряча. Жалко им, что Октябрь суровый обманул их своей порге, и уж удалью точится новой крепко спрятанный нож в сапоге. Где ж вы те, что ушли далече? Ярко светят вам наши лучи. Гармонист спиртом сифилис лечит, что в киргизских степях получил. Нет, таких не подмять, не рассеять. Бесшабашность им гнилью дана. Ты, Россия моя, Россия, азиатская сторона. Вы помните? Вы все, конечно, помните. Как я стоял, приблизившись к стене, взволнованно ходили вы по комнате и что-то резкое в лицо бросали мне. Вы говорили, нам пора расстаться, что вас измучила моя шальная жизнь, что вам пора за дело приниматься, а мой удел катиться дальше вниз. Любимая, меня вы не любили, не знали вы, что в сонмище людском я был, как лошадь, загнанная в мыле, пришпоренная смелым ездоком. Не знали вы, что я в сплошном дыму, в развороченном буре бытие, с того и мучаюсь, что не пойму, куда несет нас рок событий. Лицом к лицу лица не увидать. Большое видится на расстоянии, когда кипит морская гладь, корабль в плачевном состоянии. Земля – корабль, но кто-то вдруг за новой жизнью, новой славой в прямую гущу бурь и вьюг ее направил величаво. Ну кто ж из нас на палубе большой не падал, не блевал и не ругался? Их мало с опытной душой, кто крепким в качке оставался. Тогда и я под дикий шум, но зрело знающий работу, спустился в корабельный трюм, чтоб не смотреть людскую рвоту. Тот трюм был русским кабаком. Я склонился над стаканом, чтоб не страдая ни о ком, себя сгубить в угаре пьяном. Любимая, я мучил вас, у вас была тоска в глазах усталых, что я пред вами на показ себя растрачивал в скандалах. Но вы не знали, что в сплошном дыму, в развороченном буре бытия, с того и мучаюсь, что не пойму, куда несет нас рок событий. Теперь года прошли, я в возрасте ином, и чувствую, и мыслю по-иному, и говорю за праздничным вином, хвала и слава рулевому. Сегодня я в ударе нежных чувств, я вспомнил вашу грустную усталость, и вот теперь я сообщить вам чусь, каков я был и что со мною сталось. Любимая, сказать приятно мне, я избежал падения с кручи. Теперь в советской стране я самый яростный попутчик. Я стал не тем, кем был тогда. Не мучил бы я вас, как это было раньше. За знамя вольности и светлого труда готов идти хоть до Ла-Манша. Простите мне, я знаю, вы не та. Живете вы серьезным, умным мужем, что не нужна вам наша маята, и сам я вам ни капельки не нужен. Живите так, как вас ведет звезда, под кущей обновленной сени, с приветствием, вас помнящий всегда, знакомый ваш поэт Сергей Есенин. Тих покой перекрестка, я один у окошка, ни гостя, ни друга не жду. Вся равнина покрыта сыпучей и мягкой известкой, и деревья, как всадники, съехались в нашем саду. Где-то плачет ночная зловещая птица, деревянные всадники сеют копытливый стук. Вот опять этот черный на кресло мое садится, приподняв свой цилиндр и откинув небрежно сюртук. «Слушай, слушай!» — хрипит он, смотря мне в лицо. Сам все ближе и ближе клонится. «Я не видел, чтобы кто-нибудь из подлецов
так не нужно и глупо страдал бессонницей. Ах, положим, ошибся, ведь нынче луна. Что же нужно еще напоенному дрему Мирику? Может, с толстыми ляжками тайно придет она, и ты будешь читать свою дохлую, томную лирику. Ах, люблю я поэтов, забавный народ. В них всегда нахожу я историю сердцу знакомую. Как прыщавой курсистке длинноволосый урод говорит о мирах, половой истекая истомою. Не знаю, не помню, в одном селе, может, в Калуге, а может, в Рязани жил мальчик в простой крестьянской семье, желтоволосый, с голубыми глазами. И вот стал он взрослым, к тому же поэт, хоть с небольшой, но ухватистой силою, и какую-то женщину 40 с лишним лет называл скверной девочкой и своею милою. Черный человек, ты прескверный гость, эта слава давно про тебя разносится. Я взбешен, разъярен, и летит моя трость прямо к морде его, в переносицу. Месяц умер, синеет в окошко рассвет. Ах ты ночь, что ты ночь наковеркала? Я в цилиндре стою, никого со мной нет. Я один и разбитое зеркало. Браво, браво, браво. Ну что, Жень, попробую. Мир таинственный, мир мой древний. Ты как ветер затих и присел. Вот сдавили за шею деревню каменные руки шоссе. Так испуганно в снежную выбель заметалась звенящая жуть. Здравствуй ты, моя черная гибель. Я навстречу тебе выхожу. Город, город, ты в схватке жестокой окрестил нас, как падали мразь. Стынет поле тоске волоокой, телеграфными столбами давясь. Жилист мускул у дьявольской выи, и легка ей чугунная гать. Ну да что же, ведь нам не впервые и расшатываться, и пропадать. Пусть для сердца тягуча колка, это песня звериных прав. Так охотники травят волка, зажимая в тиски облав. Зверь припал, и из пасмурных недр кто-то спустит сейчас курки. Вдруг прыжок, и двуногого недруга раздирают на части клыки. О, привет тебе! Зверь мой любимый, ты недаром даешься ножу. Как и ты, я отсюда гонимый, средь железных врагов прохожу. Как и ты, я всегда наготове, и хоть слышу победный рожок, но отпробует вражеской крови мой последний смертельный прыжок. И пускай я на снежную выбель упаду и зароюсь в снегу, все же песню отпщенья за гибель пропоют мне на том берегу. Здравствуйте. Можно коротенький? Я последний раз стихи, наверное, читал в 5-м классе перед аудиторией. Сергей Александрович простит. Заметался пожар голубой, забылись родимые дали. Первый раз я запел про любовь, первый раз отвлекаюсь в скандале. Был я весь как запущенный сад, был и на женщины зелья падкий. Разонравилось пить и плясать, и терять свою жизнь без оглядки. Мне бы только смотреть на тебя, видеть взгляд златокарий омут, глаз златокарий омут. И чтоб прошлое не любя, ты уйти не могла к другому. Поступь нежная, теплый стан. Если б знала ты сердцем упорным, как умеет любить хулиган, как умеет он быть покорным. Я бы навеки забыл кабаки, и стихи бы писать забросил, лишь бы тонкой касаться руки и волос твоих цвета в осень. Я бы навеки пошел за тобой, хоть свои, хоть чужие дали. Первый раз я запел про любовь, первый раз отрекаюсь скандалить. Простите. Я нарочно иду нетесанным, с головой
как керосиновая лампа на плечах ваших душ. Безлиственную осень мне нравится в потемках освещать. Мне нравится, когда каменья брани летят в меня, как град рыгающей грозы. Я только крепче жму тогда руками моих волос качнувшийся пузырь. Так хорошо тогда мне вспоминать заросший пруд и хриплый звон ольхи, что где-то у меня живут отец и мать, которым наплевать на все мои стихи, которым дорог я, как поле и как плоть, как дождик, что весной зарыхляет зеленя. Они бы с вилами пришли вас заколоть за каждый крик ваш, брошенный в меня. Снова выплыли годы из мрака и пестрят, как ромашковый луг. Мне припомнилась наша собака, что была моей юности друг. Ныне юность моя отшумела, как увядшие за окнами клен. И припомнилась девушка в белом, для которой был пес почтальон. Не у всякого есть свой близкий, но она тем мила и была, потому что мои записки из ошейника пса не брала. Никогда она их не читала, и мой почерк ей был незнаком. Но о чем-то подолгу мечтала у калитки за желтым прудом. Я страдал, я искал ответа, не дождался, уехал. И вот через годы известным поэтом снова я у родимых ворот. Та собака давно околела, но в тушмась, что с отливом синь, лаем ливиста шалелом, встрел меня молодой ее сын, мать честная, да как же схожие. Снова выплыла боль души, с этой болью я будто моложе, и хоть снова записки пиши. Рад послушать я песню былую, но не лай, не лай, не лай. Хочешь, пес, я тебя поцелую за пробуженный в сердце май. Поцелую, прижму себе телом и, как прежде, войду с тобой в дом. Да, мне нравилась девушка в белом, но теперь я люблю в голубом. Закружилась листва золотая в розоватой воде на пруду, словно бабочек легкая стая замиранием летит на звезду. Я сегодня влюблен в этот вечер, близок сердцу желтеющий дол. Ветер оторок по самые плечи заголил на березке подол. И в душе, и в долине прохлада, синий сумрак, как стадо овец. За калиткой смокшего сада зазвенит и замрет бубенец. Я еще никогда бережливо так не слушал разумную плоть. Хорошо бы, как ветка мива, опрокинуться в розовость вод. Хорошо бы, настолько улыбаясь, морды месяца стены жевать. Ветры, ты моя тихая радость, все любя, ничего не желать. Поэма Андрея Чиркова «В Ангельтере». В ней поэт предположил события и мысли Есенина в тот роковой вечер. Питер. Вечер. Рязанские дали, что разлили по сердцу стихи. Да, поэта всегда убивали за свои чужие стихи. Ложь кругом, и мечутся мысли, что на свете нет слаще ее. Лакан душою повисли, и смеется бедой вранье. Отзарело солнце весеннее, тучи низко над самой головой. Хохотнуть бы сейчас Есенин сброд завистников, подлый и злой. Тихо. Слышу, как далекому другу от бескрайней, как воли тоски, как поэт источает муку на высокое небо строки. Дорогая, неужто не знаешь? Без тебя мне не жить ни дня. Почему мне лицо не венчаешь поцелуем слепого огня? Что глупцы, мелкота и бездушья, я плевать бы на них не стал. Чуя к сердцу, прорвется удушье от пустых и завидных похвал. Белой ткани промерзшие крыши, снегота на миру, снегота, ветер с грубо озябшие дышит, забрели в декабрю холода.
Я оставлю кабак и гулянье, позорую свой раскрестанный нрав. Раздаю стрельцам всем прощание и вернусь в самодержие, пира. Пусть мне в сердце погибель стучится. Я с тобой не боюсь ничего. Кто в окне? Запоздавшая птица или горе стиха моего? Я залил всех прикормышей водкой, пусть утонут в мином огне, чтобы русской широкой походкой прошагать по родной стороне. Где ты? Как ты теперь родная? Кто же любит тебя губя? Отгорела любовь золотая, все терпевшая сказка моя. Кто теперь защитит от черного человека на скользком пути? Душа моя мне непокорная тает снегом в горячей груди. Скрип или чудится? Что случится? Кто открыл по-хозяйски дверь? Неужели пора мне виниться за бесчестие утрат и потерь? Нет, усни навсегда, проклятие, не стучи окаянно висок. Коль родился поэтом, тот тратил кровь души на словесный песок. Страх пред смертью, то пепел, водка выжгла внутрь мою до конца. Мрак из мыслей моих сотков, с черным сердцем и без лица. Как змея прижалась веревка, битым телом к трубе синей. Сукин сын, ты придумал ловко. Успокойся, мой друг Сергей, там ты встретишь любимую. Правда? Так чего же ты медлишь, подлец? Жил вчера, был сегодня, что завтра? Неужели всему конец? Почему вы, года перепутья, все лгали, промыли, сожгли? Из стального молчания прутья по судьбе золотой прыгали. Когда у Кусикяна, это приятель Есенин, спросили, вы верите в то, что он самоубийца? Он говорит, да вы что? Он когда рассказывал этот, читал сам монолог, у него пальцы так вонзались в ладонь, что кровь проступала. Нет! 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 Я еще не хочу умереть. Эти птицы напрасно над нами бьются. Я хочу сегодня отроком, отряхая с осинника медь, подставлять ладони, как белые скользкие блюдца. Что же смерть? Разве мысль эта в сердце поместится, когда в Пензенской губернии у меня есть свой дом? Жалко солнышко мне, жалко месяц, жалко тополь под низким окном. Только для живых ведь благословенны рощи, потоки, степи и зеленя. Слушай, плевать мне на всю вселенную, если завтра здесь не будет меня. Я хочу жить, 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 жить до страха и боли, хоть карманником, хоть золотородцем, лишь бы видеть, как мыши от радости прыгают в поле. Лишь бы слышать, как лягушки поют в колодце. Яблоневым цветом брызжется душа моя белая. В синее пламя ветер глаза раздул. Научите меня, и я все, что угодно сделаю. Сделаю все, что угодно, чтоб цвести в человечьем саду.